Здравствуйте, дорогие друзья, гости и подписчики моего канала. Все-таки, несмотря на непогоду, которая была у нас в городе, ливень был страшный, мы собрались и поехали на рыбалку. И не прогадали. Приехали сюда, в солнечной Мордовии, солнечно. Мы нашли озеро браконьеров, так его будем называть. На берегу куски обрывков сетей, по всей видимости, рыба здесь есть. Разбиваем лагерь, планируем с ночевочкой. Сейчас пожарим сосиски или еще что-то. И попробуем сегодня выйти на воду. Не переключайтесь. За приезд. Ты можно такой. Приятно. Так, приняли решение накачать лодки и попробовать, так скажем, на вечерний клев порыбачить. А уж жарить будем потом, вечером. У костра посидим. Начинаем качать лодки, ребята. Беспроводной насос. Нормальная тема, как бы можно и от прикуривателя заряжать от 220, внутри встроенный аккумулятор. Обалденная вещь, очень сильно выручает в определенных случаях, когда до палатки матрас накачать или еще что-то. Рекомендую, ребята. Вот такая штука, 2500 стоит, по-моему, рублей, но офигенно. Пока мы с Сергеем качали лодки, Алексей пошел побросать с берега здесь. И поймал, однако, ребята, у него клюнул местный носок, ну, ориентировочно грамм под 100, наверное, на зеленого китайца. От товарища Кузьмина. Воблер определенно ловит. Даже носок ловит, ребята. Зеленый китаец, косодака. Со второго заброса у Алексея клюнул носок. Сейчас будем рыбачить. Ну, я не знаю, прям можно прям даже здесь начать пробовать. Катушка новая. Дайва Legalis 2000. Вот делаем первый заброс этой катушкой.
Воблер Эльмино в 66 размере. Пока попробуем его. Тоже новый. Первый раз увидел в воду сегодня. Непонятно здесь, что с глубинами. Местные, пастух мы сейчас встретили, сказал, что здесь есть где-то 17 метров в каком-то месте. Не знаю. У ребят есть эхолот, посмотрим. Первый раз на этом водоеме. Что тут, как тут, посмотрим. Так, заходим вот в эту вот заводеночку небольшую. Сейчас будем здесь пробовать кидать. Ветра нет, штиль. В принципе, можно, наверное, на якорь не вставать. Опаньки. Поклевка произошла на Эльмину 66-й. Значит, взяли коптильную, решили поесть, взяли малую, поэтому закоптим, наверное, щурка. Этого. Посмотрим, если что-то помельче попадется, то его отпустим. Воблер летит далеко, точно. Я думаю, что он и жереха будет ловить. Цвет у меня это, как его, ну как вам сказать, под рыбку. Естественного, да. Так, уже темнеет. Думал, не дождусь поклевки. Но все-таки окунь тут тоже есть. Попался. Небольшой окунишка. Продолжаю юзать Эльмину в 66 размере. Вот такой вот окунек. Отпускаем. Так, попробуем еще разочек туда бросить. Может быть, он там был не один. Нет, что-то трава какая-то. Да. Щука есть, окунь есть, сетей нет, ребята, сетей нету пока. Хотя сказали, что здесь все озеро в сетях, но не знаю, мне не попадалось. Узнаем потом у ребят, что у них там. Есть смысл определенно попробовать на вертушке половить. Но завтра попробуем. Наступило утро, ребята.
Значит, обстановка по вчерашнему вечеру. Я, значит, поймал щучку на 1,5 килограмма. И уже в конце, как начало темнеть, окушка небольшого, там грамм на 100. У ребят не было ни одной поклевки. Сейчас ребята поехали встречать еще одну машину. Они заблудились, не могут добраться. Сейчас приедут наши товарищи, и мы еще раз выйдем на воду и попробуем что-то поймать. Посмотрели, глубины есть 14 метров. Попробуем половить на джиг. Ну а что из этого получится, посмотрим. Пока пьем чай, ждем еще одну команду и будем выдвигаться. Вышли на воду. Да. Все, поехали занимать лучшие места. Пока ребята там собираются, поедем на вчерашнюю точку, где была поклевка. Попробуем порыбачить там. Полтора часа на воде, ни у кого ни одной поклевки. Даже тычка не было ни у кого. Семь человек нас, и рыбы нет. Значит, принял решение, сейчас буду сплавляться до нашего лагеря и потихонечку кидать. И посмотрим, туда, может быть, в конец спустимся. Озеро. Сплавом дошел до лагеря, не увидев ни одной поклевки. Периодически менял воблеры, но безуспешно. Хочу собрать палатку, пока дождя нет. Ну, может, его и не будет, но так-то пасмурно. И низко летающие стрижи говорят мне: сворачивай палатку. Все, сейчас выходим на берег, сворачиваем палатку и пойдем в хвост озера. Посмотрим, там старый мост разрушенный. Дорогие друзья, начался дождик небольшой. Гидромедцентр передавал заморозки даже прям. Может быть, с этим связано как-то бесклевие. Сместился от ребят в другую сторону по причине того, что решил свернуть палатку. Ну, и сделал это не зря. Успел. Единственное, только машина закрыта. Сложил все под плащ-палаточкой.
Дошел до моста, старинный мост какой-то. Разрушился. Дождик усилился. Так, мои товарищи уже все на берегу. Испугались дождика. Рыбалка подошла к концу. Все, я тоже иду на берег. Будем сворачиваться. Может открыть, посмотреть? Я в перчатках. Вчерашний щурок, решили вот его закоптить. Сейчас на всю ватагу его захаваем. Все, закрылось там? И мальчишки вот здесь вот довольные, нарыбачились. Там вода внутри. А? Все равно, наверное, вода внутри. Ну-ка, отдели. Я думаю, что готово. Или нет? Вот здесь попробуйте. Что, прям здесь будем есть, что ли? Я здесь уже начал. Надулся она как нахуй, нихуя себе. Так, подтянулись голодающие с Поволжья. Да. Ну что, снимаем? Кто там хотел просто на пакет? Давай. А? Уже включил камеру снимать. Да. Ну, снимаем. Вставать я. Вот прямо отсюда ее щеплитина. Не хватит. А? Не хватит, блядь. Или здесь будем есть? Не, надо еще маленько. Да нет, она не готова, че? Да, закрываем. Когда же нам будет готово? Там Ну, если дрова никто не будет подкидывать. под природу дров, значит. Он не закрыл, не закрыл. Мог бы, в принципе, один донести. Кто не работает, тот не ест. Ну. Понятно. Слушай, ну сейчас это горит, что, видишь, отогнать. Не привыкать на. Смотри, столы нахуй. Да, столы. Сыр, Все, треплем, понеслась. сыр расплавить. Оба. Бандуэльно. Мандуэльно. Вот сюда кидаем кожурки. Последнюю щуку съели на этом пруду. На. Мне кажется, не готово. А мне кажется, туда проскочит, а там как хочет. Горячий сыр не бывает. Пешки. Давай отодвинем, сейчас горит нахуй стол. Пестки. Юрка, Саша, я... У меня такой был черный. Чужую не ем. Юра, фотографию, Юра. Юра. Мы же, знаешь, как любят это лодки, вот, кстати, не знаю, как в гаражах, они любят ПВХ. Крысы, мыши, съедают запах. Ну от нее рыб пахнет.
Резиновый неботрактор.